Слышишь, ты не умничай, хорошо? Ты, сюда, иди сюда. Смотри, ребята, родина погибла, смотри. Вот нормально. это тот гражданин, кидается. Чертополох не это ты, кажи, смотри на меня, скажет, чертополох. Смотрите, блядь. Ось один гражданин, вот второй, а вот третий. Куда ты тикаешь, кабан? Сколько у тебя килограмм? А ты, а, да, сука, сука не где, не где ты прям. был, нахуй? На да каком ты был? Что? Что ты подходишь? Вы, сука, вас надо заплевать, сука! Черти! Что, ребятки, всем всех приветствую. Вот такое утро у меня вот началось. Э -э подкреплю, блин, плохо что заснял. В конце, поначалу с ними там старался общаться корректно, потом уже нервы начали сдавать, начали, короче, меня оскорблять опять представители закона. Вот эта вот карикатура в очках вообще, блядь, ну это карикатура начала кидаться на меня, вот так животом меня своим начала толкать. Это прикол, я реально, если ты его упорол раз по, по бороде с прямого, блядь, я думаю, он бы потерялся. Вот, вот этот очкарик, говорит, а да я был, я воевал, и тот воевал, и все не воевали. Короче, пацаны, вот и девчонки, вот такое вот отношение. К родинам, у яких пропали безвісті, загинули брати, батьки і так далі. У мене слов нету.